космос таинственен и безграничен. Лишь избранным выпадает возможность почувствовать его глубину и необъятность, хотя бы прикоснуться к нему с одним из тех самых избранных, космонавтом, героем России Михаилом Борисовичем Корниенко нам удалось пообщаться. Башкирская столица радушно принимает космонавта мировой значимости. Михаил Борисович Корниенко был участником сразу 2 полетов в космос. Во время первого своего нахождения на Международной космической станции он вышел в открытый космос аж на 17 часов, а вторая его экспедиция в космос и вовсе стала практически рекордом. Он пробыл на МКС целых 340 суток. Почти год, что лишь на 90 дней меньше мирового рекорда. За собственный профессионализм и мужество Михаил Корниенко позже был награжден орденом за заслуги перед Отечеством и званием Героя России. При этом Михаил Борисович ведет активно и жизнь на Земле. Он поучаствовал в съемках фильма «Елки-6», сыграв самого себя, а также совершил восхождение на гору Килиманджаро. Наверное, каждый мальчишка еще с детства мечтал стать космонавтом. А ваша профессия отличается от вашей мечты в детстве? Нет. Нет? Я, как любой мальчишка, особенно в то время, в 60-е годы, там и мальчишки, и девчонки хотели стать космонавтами. Я не исключение, поэтому моя мечта, она четко реализовалась в действительности. Подготовка перед полетом в космос отличается особой тщательностью. А что у вас вызвало особые затруднения? Я бы не стал делить перед полетом. Это достаточно сложно разделить перед полетом в космос. У меня подготовка заняла 13 лет. Да, поэтому я как-то не могу выделить тот период, который вы обозначаете. И все 13 лет были заняты активными тренировками, подготовкой, теорией в том числе. И как-то выделить что-либо в отдельный блок я не могу, потому что все одинаково важно. Что теория, что практика, что полет на самолете, что прыжки с парашютом. Ваши впечатления от космоса, и когда вы уже в нем побывали, уже действительность, она отличалась как-то и в чем? Ну, наверное, уходит та романтика, о которой мечтают ребята, которые хотят стать космонавтами, насмотревшись фантастических фильмов. Вот этой романтики там нет. И жестко присутствует суровая реальность, что необходимо работать без ошибок. Ты понимаешь, что достаточно опасно иногда бывает. И вот реально я никакой романтики не видел. Она ушла на задний план. Ее просто выдавила вот эта суровая реальность космоса, что нужно работать и не завалить план экспедиции. Вот это прежде всего. Вы пробыли на МКС год. С какими бытовыми трудностями вы столкнулись? Наверное, девушки наши сталкивались больше, чем я, чем ребята. Сложно помыться. Там все не так. Там невесомость. Там нет бассейна, там нет душа. Вот если иметь в виду быт. Там нужно приноровиться поесть, чтобы ничего не улетело у тебя. Но к ним быстро привыкаешь, вот к этим нюансам. Как-то быстро человек адаптируется. Сложно спать первое время. Потому что залез в мешок спальный, и голова подушку ищет, а ее нету. У каждого свои сложности, но вот это такие типовые. Наверное, каждый космонавт сталкивался с тоской по родине, по близким, по семье. А как вы с этим боролись и при этом сохраняли рабочий настрой? Там какое-то другое чувство на орбите, в космосе. По родине, наверное, скучаешь, это ностальгия называется, когда едешь в другую страну. Там в командировку или куда-то тебя уносит далеко. А тут целиком земли не хватает. Это совершенно другое чувство. Вот я с ним столкнулся. Не хватает земли, вот какая она есть, да, с лесами, с морями, с зеленью. Категорически не хватает леса, травы у дома, как в песне, да. Потому что перед тобой все время хай-тек вот этот станционный, там компьютеры, светодиоды. И это начинает давить через какое-то время. Руслан Николаев. И Михаил Корниенко, летчик-космонавт, специально для горы новостей.